глянь. Посмотри только на это. Иду. Мусорный бак. Как я давно их не видел. Глянь, там что есть. Надеюсь, что там не пусто, как на другой территории. Я попробую достать. Лови, там сейчас упадет. Да. Интересно, что здесь. Так запаковано, значит, это большое. Что там? Пусто? Не обманывай меня. Ладно, там рыба. Да. Конечно, я давно не ела. Я тоже. Здорово. Только бы кошки не пришли. Мне показалось, это сказал рыба. Да кто там мог ее сказать? Мне каждый день кажется, и каждую секунду в минуту, что есть рыба. Да реально, пошли. Пойдем. Рыбка вкусненькая. И правда рыба. Мяу, рыба. Что, кошки? Мяу. У вас еда. Мяу. Отдайте ее нам. Нет. Надо позвать кошек. Мусорный бак наш. Мяу. Не ваш. Помогай, они сейчас забегут.